Уважаемые подписчики, супер, просто супер костер наш. Вы не представляете, как же тут все горит. Подойти невозможно. Жар просто огромный, он просто огромен. Нам это посоветовал дядя Юра, наш звонарь. Да, я даже не могу подойти, потому что я хотел броситься, но не смог, потому что жар неописуемый. Не в сказке сказать, не пером описать. Потому что Алешка жарил на баяне. Гремел посудою шалман, и в дыму в табачном, как в тумане. Да-да-да-дай-дай-дай-дай-дай. Вот этот дым, вы посмотрите, вы просто посмотрите. Это что-то невероятное. Это какой-то Unreal. Ебать! Это просто писец. Леха боится. Да и хуй с ними. Там наши ребята проверяют сети. Они пробивают льды. Сквозь лед пробиваются они к сетям. Маленько отсвечивает. Ничего страшного. Алешка жарил проводишки. Это просто огонь. Ребята, как это эпично. Как это эпично, электрик сжигает провода. Обрезает пуповину. Леха погоняла копченый теперь будет. Электрик, дай это водички, а. Он какой? Черный, белый? Ну смотря какой цвет настроения. Если черный, то черный. Давайте белый. Давайте.